проблеме вывоза мусора, восстановлении дорог и водоснабжении подробно поговорим об этих проблемах с главой Сухумского района Алхасом Читановым. Наверное, есть смысл подвести итоги прошлого года. Отчет представили вы президенту, назвали сумму около 250 миллионов. Это бюджет района за 2023 год. Как вы сами оцениваете вообще параметры бюджета прошлого года? Добрый день. Из имевшегося плана на прошедший год плановые показатели, как и ранее было озвучено, выполнены достаточно успешно. Но если говорить об объемах и проблемах, с помощью этих объемов проблем пытаемся решить, конечно, тут большое несоответствие наблюдается. Наверное, это общая проблема вообще по всей республике. Я имею в виду, исходя из наших потребностей и нашей возможности скромные, достаточно скромные, которые имеются. Параметры были следующими. За прошедший год доходная часть бюджета была зафиксирована на уровне 243,9 миллионов рублей. В том числе 105,3 миллиона рублей – это собственные доходы, 98,3 миллиона рублей – это дотации, которые мы получаем с республиканского бюджета, и 40,2 миллиона рублей – это субсидии. Субсидии направляются на софинансирование заработной платы отдельным категориям работников. По собственным доходам план был выполнен на 136%. Суммарное перевыполнение плана составляет 37,9 миллионов рублей. Фактически мы получили из запланированных 105 миллионов рублей собственных доходов 143,2 миллиона рублей. Можно? Мы получили. Да. Можно уточнение вот по доходам? Вы сказали около 105 миллионов сверх ожидаемых. 105 миллионов – это плановые показатели были. 143 миллиона – факт. Угу. А вот эти в плюсе вот эти деньги, которые дополнительно получил район, это за счет чего, на ваш взгляд? Это как-то, может быть, и инфляция повлияла на показатели, или все-таки это за счет... Наверняка эти объективные экономические процессы в виде инфляции и так далее свою лепту внесли, но они не могут оказать такого большого влияния. Это произошло за счет того, что организации, основные налогоплательщики района, которые формируют доходную часть, перевыполнили в каких-то частях свои плановые показатели, из чего, соответственно, объект налогообложения увеличился, и, соответственно, налоговые поступления были увеличены. Но есть еще такие моменты, как вновь введенные организации, которые не были учтены в плане. В этих цифрах они не несут существенного значения. Плановые показатели, если говорить по видам налогов, выполнены и перевыполнены по всем показателям. То есть налог на прибыль перевыполнен, земельный налог перевыполнен. По всем этим показателям по итогам года у нас наблюдается перевыполнение плановых показателей за счет увеличения налогооблагаемой базы наших налогоплательщиков. А как это удалось? Это улучшилось администрирование или какие-то объекты вообще не попадали? Это совокупность мер, которые предпринимает исполнительная власть для улучшения этих показателей. Естественно, и администрирование, подходы меняются, требования ужесточаются. Мы наблюдаем, что ежегодно у нас этот процесс идет с плюсом, поэтому и фискальные органы сработали достаточно хорошо. И вот в совокупности всех этих мероприятий, которые принимала исполнительная власть, имеем такие вот итоги года. А самые крупные налогоплательщики вообще в районе – это какие объекты? Одним из самых крупных налогоплательщиков является у нас РН Абхазия, это автозаправочная станция Селигу-Места. Также одним из крупных налогоплательщиков является это общество с ограниченной ответственностью Сухум-ГЭС, компания Абхазтоп и еще ряд других организаций, которые являются основными плательщиками налоговых платежей в бюджет района.
Но до недавнего времени, уже год, как я себя не ошибаюсь, вы потеряли еще одного крупного налогоплательщика, это Duty Free. Да, мы лишились одного из самого большого налогоплательщика. Но вот та сумма, которую я озвучил в качестве дотации, это вот та компенсация, которую бюджет Сухумского района получает в виде дотации за счет, суммарно, если сравнивать, те потери, которые мы недополучаем в лице налогоплательщика, двух налогоплательщиков, это ООО «Обсный Дьюти» и ООО «Дьюти Флагман». Вот за счет ухода этих налогоплательщиков в республиканском бюджете предусмотрена дотация в размере 98 миллионов рублей. Вот так вот это происходит на сегодняшний день. Хорошо, а новый бюджет, как вы его оцениваете? Что в нем изменилось и какие параметры? Новый бюджет, честно говоря, несущественно отличается от уже озвученного мною. Новые параметры нового бюджета у нас на текущий финансовый год составляют 253 миллиона по доходам, в котором часть, сумма дотации осталась на том же уровне, собственные доходы увеличились на 2,5 миллионов рублей всего и уменьшилась на 3,2 миллиона рублей сумма дотации, 253,5 миллионов рублей, в котором мы в текущем году еще, имея некий запас переходящих средств за счет перевыполнения плановых показателей за 2023 год, предусмотрели дефицит в размере 10,4 миллионов рублей. Я надеюсь, что эти показатели будут выполнены, и итоги этого финансового года будут ничуть не хуже, чем предыдущий год. Хотелось бы поговорить о планах на этот год. В прошлом году за счет собственных средств вы ряд работ проводили. Это касалось и проселочных дорог, ремонта водопровода, кровли. Вот в этом году что запланировано? Проблемы остаются все теми же. Сейчас и средства вложить на какие-то объекты, которые нам позволили в будущем говорить о развитии или увеличении рабочих мест, не приходится, к сожалению. Мероприятие аналогичного характера, как ранее было озвучено, водонасосная станция, которая была построена нами работы, которые были окончены в прошлом году, мы планируем в этом году начать реализовывать второй этап этого мероприятия с тем, чтобы воду довести уже до жителей другого села Баслата. Там у нас проблемы с водоснабжением, особенно в летнее время. Одним из главных мероприятий на этот год планируется строительство нового водовода. То есть нужно будет соединить саму водокачку с конечным потребителем. И ряд остальных работ, наши проселочные дороги, есть проблемные небольшие автомобильные мостовые переходы, проблемы с энергетикой и тому подобные вещи, которые нужно будет нам решать, исходя из наших скромных возможностей. Еще одним из больших и главных проблем, как я вижу, на этот год нам предстоит решить вопрос с вывозом твердых бытовых отходов, то есть организация места по перевалке этих отходов с тем, чтобы мы могли без задержек собирать отходы, и чтобы дальше на полигон наладить, нужно эту работу, нужно обустроить сам перевалочный пункт, необходимо приобрести несколько единиц спецтехники. Вот это одни из главных проблем, которые мы наметили для себя. В этом году мы должны вопросы приступать и решать уже их надо будет, потому что в летнее время с отходами у нас будут большие проблемы. Но строится полигон, куда должны будут вывозить мусор из Сухума и Гулрыбского района, но Сухумский район туда не относится. Не будет относиться, даже если полигон откроют. Не могу, по имеющейся у меня информации, при планировании этого полигона объемы отходов по Сухумскому району отдельно не учитывались.
Да, поэтому если сейчас я не могу сказать категорично, что сухумские отходы Сухумского района туда не будут привозиться, даже если этот вопрос будет решен так, я надеюсь, что это так и будет, в любом случае нам этот перевалочный пункт необходим, потому что обеспечить Одновременный вывоз? Обеспечить, чтобы отходы вывозились в том объеме, в котором они у нас накапливаются, то есть ежедневно, без наличия пункта по перевалке, где будет обеспечено. У нас, понимаете, в чем проблема? У нас 2 единицы машин, которые занимаются вывозом этих так называемых контейбункеров, куда население свозит свои отходы. И посчитать время, с которой одна машина доедет, даже если это будет в том месте, о котором мы сейчас говорим, в Гулиевском районе, мы физически не будем успевать за день обслуживать определенное количество пунктов сбора, которые нам необходимо будет обслуживать. Поэтому мы думаем, что при организации пункта перевалки и приобретения более крупного с более крупным тоннажом транспортного средства мы сможем достаточно быстро реагировать на накапливающиеся отходы и не создавать с этим проблем для населения, потому что в летнее время, даже если Сухумский район так сейчас не развит в сфере туризма, в любом случае в частном секторе у нас количество населения увеличивается, и поэтому у нас объемы ТГО резко возрастают для тех объемов, которые обычно в зимнее время в районе накапливаются. Поэтому нам этот пункт необходим в любом случае. Но с другой стороны, смотрите, вот в Сухуме сделали такой временный пункт, накопилось огромное количество мусора, все равно его надо вывозить. При этом, я понимаю, что риски есть, и никто не застрахован от поломки техники, но мы постараемся выдержать ввиду того, что у нас ежедневно на пиковый период от 60 до 80 кубов в сутки набирается отходов. Я думаю, что у нас такой проблемы не должно быть. Мы не планируем складировать эти отходы, мы планируем, что это максимум в течение суток-двух этот мусор будет собираться и большим грузным транспортом вывозиться в пункты уже полигон, имеющийся сегодня, либо тот, который будет введен в эксплуатацию, надеюсь, в этом году. А за это время, с тех пор, как закрылась свалка на Маяке, вы вывозили куда мусор? Мы наши отходы вывозим в Галский район. То есть и расходы выросли значительно? Расходы значительно выросли, и проблема в том, я как говорил, у нас 2 единицы транспорта, которые способны вывозить эти бункеры, и время, которое они 8-кубовые, понимаете, если в среднем по году до 40-50 кубов мусора в день надо вывести, это получается 4-5 рейсов в день. Имея 2 единицы транспорта, 4 рейса в день сделать или 5 в Галский район физически невозможно. Поэтому мы не успеваем этот мусор вывозить. Для этого и нам необходим этот пункт для перевалки, где уже более крупнотоннажная техника почти дневной объем сбора мусора будет разом вывозить. А смогли ли вы в бюджете заложить расходы для приобретения вот этой техники? Крупногабаритной? Некоторые, да, определенную сумму для приобретения техники мы заложили, но для того, что я сейчас говорю, для приобретения техники и обустройства самого пункта наших возможностей будет крайне недостаточно, поэтому мы просили республиканский бюджет, правительство и президента просили с тем, чтобы нам оказали финансовую поддержку в решении этого вопроса. Хорошо, это надеемся, что... серьезная тема и проблема не только для Сухумского района. Это одна из главных проблем района на сегодняшний день. Ну и для столицы тоже актуальнейшей темой остается проблемой. Еще одна из проблем, о которой хотелось бы поговорить, это дорога в селе Шера, которая нуждается в восстановлении. Она имеет стратегическое значение и необходима не только сельчанам, но вообще всей республики, учитывая, что нагрузка на
вот главную дорогу в летний период она увеличивается, то эта дорога бы стала бы такой альтернативным маршрутом. Какова вообще вот это обсуждение этой темы? Эта дорога, можно сказать, она и при ее обустройстве, правильном обустройстве, она могла бы стать дублером республиканской трассы. Она, конечно, необходима, но реализация этого мероприятия обременена рядом очень сложных проблем. На пути следования всей этой улицы имеются несколько ползневых участков достаточно серьезных. И более 7 автомобильных мостовых переходов, которые не соответствуют уровню республиканской трассы. То есть пропускная способность этих сооружений будет в любом случае недостаточной, даже будет сделано. Их нужно будет в некоторых местах перестраивать по новой, а имеющиеся, где есть возможность расширять, потому что крупногабаритная техника и тоннажные машины физически им сложно будет, если эта трасса в будущем планируется как дублер республиканской трассы для разгрузки Верхнеишерского участка, то тут нужно провести ряд очень серьезных и дорогостоящих мероприятий. Поэтому реализация этого большого проекта, конечно, сегодня очень затруднительна. И по километражу, и по объему работ, которые нужно там провести. Но в этом году мы надеемся, что хотя бы часть дороги, в прошлом году, которая много раз озвучивалась, и если помните, там население собиралось, и были различного рода беседы на разных уровнях. В этом году мы надеемся, что хотя бы вот эти 2,5 километра прибрежной вдоль железной дороги будет асфальтировано, и люди получат возможность уже заняться приемом туристов с тем, чтобы обеспечить себе определенный заработок. Да, будем надеяться и следить за событиями. А вот по поводу туризма, то, как развивается эта отрасль в районе, интересные объекты у вас открылись уже. Это вот глэмпинг, который находится в Сухумском районе. Может быть, еще какие-то новые объекты, о которых мы не знаем? Планируют открыть? К сожалению, это пока единственный объект, о котором можно так заявить. Есть несколько заявок, которые мы уже часть рассмотрели, но реализация этих мероприятий пока не начата. Надеюсь, что в ближайшее время эти проекты тоже будут реализованы. Это касается больше села Ишера, прибрежной части этого села. И есть определенные проекты, но пока реализация, к сожалению, отсутствует, поэтому утвердительно сказать, что эти проекты уже начаты, пока не получается. Надеюсь, что это в скором времени все произойдет, и мы получим еще несколько объектов в туристической сфере, которые позволят найти рабочие места нашим жителям и стать новым объектом налогообложения, объектом и субъектом налогообложения. Возвращаясь к отчету, который вы представили президенту, там вы говорили о сельхозпроектах, которые были одобрены в 2023 году и успешно реализуются. Расскажите немного о них, какие самые интересные, насколько они важны вообще для сельчан, для жителей района. Для каждого соискателя его проект, безусловно, очень важен. Вообще, в прошлом году по линии Минсельхоза было одобрено 13 проектов на сумму 9,8 миллионов рублей. В основном это связано с просьбами наших сельчан с приобретением средств малой механизации. Понять это несложно, потому что себестоимость любой произведенной продукции зависит от насколько это производство автоматизировано. Это в том числе касается сельхозпродукции. Из 13 проектов 3 проекта были связаны с приобретением, не 3, а 5 заявок были связаны с просьбами приобретения средств малой механизации, 3 проекта по переработке сельхозпродукции, достаточно интересные проекты по выращиванию и консервированию грибов,
и производство лучевого соуса. Я думаю, что эти направления и в будущем, и сегодня очень актуальны, они получат хорошее развитие. 4 проекта по направлению развития растениеводства. В основном у нас культивируются такие культуры, как цитрусы и виноград. 1 проект по животноводству, крупнорогатый скот. Буквально на позапрошлой неделе я имел беседу в селе Акапа. Человек уже приобрели молочный скот, достаточно успешно, и вся семья занята этой работой. То есть люди уже нашли некий заработок и себя обеспечивают качественной молочной продукцией, и определенный объем могут себе позволить реализовать на рынках и в магазинах города. Поэтому, понимаете, это для населения очень важно. Может быть, в общем, для бюджета эти показатели будут слишком малы, но да, для каждого взятого человека, хозяйства, его семьи, эти проекты очень важны. И чем больше людей получат такого рода помощь, тем больше людей будут заняты в селе. И земли, которые у нас в большинстве своем в заросшем состоянии, они будут обрабатываться, объем сельхозпродукции будет расти, соответственно, на это количество импорт будет сокращаться. То есть наши люди будут заняты, наше население будет приобретать экологически чистую, качественную продукцию. И, естественно, наверное, и отдыхающим тоже это интересно попробовать местную продукцию, и фрукты, и молочную продукцию. Поэтому эти проекты очень важны для наших жителей, для сельчан. Действительно, положительного много. Особенно мы с вами неоднократно говорили об оттоке населения из района, не только из вашего, вообще из сельской местности. И таким образом у людей появляется и возможность заработать. Стимул жить у себя дома, то есть в своем родном селе, и заниматься делом, который худо-бедно может принести какие-то деньги и прокормить свою семью. И вот немного времени у нас остается, буквально пара минут. Вот о задачах в этом году, если говорить, вот первостепенная для вас задача, как для руководителя района? Первостепенная задача – это то, что я уже озвучил, реализация 2-го плана по водоснабжению села Баслата и пункт по перевалке твердых бытовых отходов. Это для нас очень финансово емкие мероприятия. Это 2 главных направления, которые в этом году нам надо будет реализовать. С помощью республиканского бюджета и своими силами, надо будет это необходимо реализовать. И все остальные относительно, так скажем, небольшие проекты, это все те же наши проселочные дороги, энергетика, в которую мы ежегодно вкладываем для нас немалые деньги, в районе 5 миллионов ежегодно, уже 3-й год мы вкладываем в энергетику, приобретая материалы для нашего РЭС, которые уже используются в их работе. Вот это основные направления, которые мы наметили для себя. Есть еще один такой план, он не носит коммерческого характера. Мы планируем на Верхнеишерском участке республиканской трассы установить нам. В прошлом году меценат репатриант подарил в дар району флагшток. Мы в этом году с помощью фонда репатриации и своими силами планируем там установку этого флагштока с флагом Республики Абхазия и хотим оборудовать небольшую смотровую площадку, которая станет какой-то, не знаю, местом для того, чтобы люди могли приехать и посмотреть там на закат и на вечерний город, и в дневное время там достаточно красиво. Спасибо за интервью. Обязательно вернемся и к другим темам, успеем поговорить в другой раз. Спасибо большое. Всего доброго. Я напомню, это был глава Сухумского района Алхас Читанава. Мы говорили о проблеме вывоза мусора, восстановлении дорог и водоснабжении в районе. Главный четверг.